новую аудиторию на канале и мной ли это вам, уважаемые постоянные зрители и подписчики. После долгожданного, но безальтернативного голосования в Палате представителей за предоставление 61 миллиарда долларов для поддержки обороноспособности Украины, решение про выделение означенной суммы поддержали и в Верхней Палате законодателей Американского Конгресса. Действующий президент Соединенных Штатов Америки Джозеф Робинет Байден также уже поставил свою подпись на данном документе. И понеслась. Показать зомби на МИД и Путина Шойгу, неся немыслимые для любой современной армии потери, потери в живой силе, потери в боевой технике, напряжением всех своих догнивающих сил и возможностей, захватили с начала 2024 года всего 304 квадратных километра украинской территории, это с учетом захвата Авдеевки и еще нескольких все западнее Авдеевки. И это с учетом подхода вплотную к городку Часовьяр. В это самое время почти за 8 тысяч километров от линии фронта на другом континенте в Конгрессе Соединенных Штатов Америки решилось будущее военной кампании как и минимум нынешнего 2024 года. Решилась с толстым и длинным знаком минус для каждого путинского орка на чужой для российских агрессоров украинской земле. Решилась с толстым и длинным знаком минус для всего путинского мордора. И этот толстый и длинный знак минус разорвет все надежды российских оккупантов как на победу, так и на безнаказанность. Потому что именно в нынешнем 2024 году, после двух лет войны, коалиция мощнейших западных союзников поставит в Украину действительно делающие разницу системы вооружений. Приведу пример. Практически ровно год тому назад, 19 апреля 2023, как раз в день моего рождения, тогдашний министр обороны Украины Резников официально заявил, что на защиту украинского неба встал первый ЗРК «Патриот». И тогда это было поразительное, прежде всего по своему качеству, затем по скорости внедрения и, наконец, по своим последствиям и значению усиления противовоздушной и противоракетной обороны украинского государства. Это после появления в Украине современных зенитных систем «Патриот» бункерный военный преступник посадил в тюрьму ученых-разработчиков якобы гиперзвуковой ракеты «Кинжал». Потому что, как выяснилось, еще в мае 2023 года даже шесть выпущенных одновременно дорогущих кинжалов не смогли прорвать купол противовоздушной обороны украинской столицы. Потому что 16 мая 2023 года новый или на тот момент уже два новых ЗРК Петриот ПАК-3 на вооружении сил ПВО Украины сбили все шесть нацеленных на центральные районы Киева путинских кинжалов, каждой стоимостью более 10 миллионов долларов. Стоимость американских противоракет ЗРК Patriot Пак-3 по 3 миллиона долларов за одну. В 2024 на вооружение украинских ПВО поступит еще два, а скорее всего как минимум три дополнительных батареи ЗРК Patriot. А кроме того, с большой долей вероятности могут подоспеть еще один или два комплекса европейских франко-итальянских ЗРК СЭМПТ. И это не говоря про еще как минимум 4 зерка средней дальности, немецкие Иристи и норвежско-американские НАСАМС. И это не говоря про самые современные на планете на сегодня зенитные системы малого радиуса действия. Такие как Иристи СЛС, такие как Скайнекс, Скайренджер, Террахоп Паладин, Авенджер и Вампайр. Таким образом, именно в этом году противовоздушная и противоракетная оборона Украины станет одной из самых многочисленных, насыщенных и боеспособных в мире. Кроме того, в нынешнем 2024 году силы обороны Украины получат как минимум еще две системы вооружений, которые очень сложно переоценить и которые, несомненно, окажут еще ого-го какое влияние на исход российско-украинской войны. Первыми придут американские баллистические ракеты «Атакамс» Army Tactical Missile System, то есть армейский тактический ракетный комплекс. Производится американским оборонным гигантом «Локхип Мартин». Обладают разной дальностью поражения, разными боеголовками, имеют разную степень современности и поэтому обозначаются разными индексами, как например «МГМ-140», «МГМ-164» или «МГМ-168». На складах дядюшки Сэма хранятся до 4000 таких ракет всех модификаций. К слову, кремлевские военные преступники за минувшие 26 месяцев запустили по украинским городам и селам вдвое больше баллистических и крылатых ракет, уже около 8000. Атакамс с дальностью применения до 165 км в виде пробной партии буквально в пару десятков единиц поступили в Украину и уже показали себя в октябре 2023 года когда залп из четырех или шести американских ракет уничтожили и повредили 18 ударных и военно-транспортных российских вертолетов К-52 и Ми-17 на двух аэродромах во временно оккупированных Запорожской и Луганской областях. Недавно уничтожена РЛС, командный пункт и как минимум две пусковых установки зенитно-ракетного комплекса оккупантов С-400 в Джанкое, а также несколько вертолетов на военном аэродроме, по словам экспертов, еще один пример применения американских атакамс. Каковыми станут для кремлевских захватчиков последствия поставки захисникам нашей ридной украинской земли, сотни или еще лучше тысячи американских Army Tactical Missile с максимальной дальностью поражения уже до 300 км. Одна ступень твердотопливная, длина 3,96 метра, длина 0,61 метра, с крыльями 1,4 метра. Масса головной, то есть боевой части от 160 или 227 кг в версии с дальностью до 300 км либо 560 кг кассетных боеприпасов в боеголовке ракеты М-39, у которой максимальная дальность 165 км, скорость 1500 метров в секунду, инерциальная система наведения плюс на более современных версиях еще и GPS обеспечивают данному орудию вразумление зиганутых болотных орков небывалую доселе точность попадания с отклонением в плюс-минус 3 метра. Кроме того, нельзя не упомянуть про заложенную коварными инженерами-создателями не только в новейшие, но и в предыдущие генерации Атакамс склонности к активному маневрированию, которые вместе со скоростью в 1500 метров в секунду или 4,5 маха уже показали, что оставляют минимум шансов для противодействия данным девайсам российских ЗРК С-300 или С-400, что и подтвердилось на практике при атаке военной авиабазы Z-зомби-агрессоров в Джанкое. И вся эта ракетная мощь уже очень скоро заработает по постоянно обновляемым спискам первостепенных целей российских захватчиков. По штабам, по складам, по местам сосредоточ... сосредоточения войск и техники, по ремонтным и логистическим базам, которые будут вычисляться 24 на 7 самой многочисленной и технически продвинутой на планете группировкой западных разведывательных спутников. Ну и заключительное в сегодняшнем обзоре третья система вооружений после ожидаемых и уже объявленных тоже Германии дополнительных зенитных систем Патриот для украинской ПО, а также после уже спешащих на подмогу ЗСУ ракетных систем Атакамс, это новая боевая авиация Украины. Это всепогодные многоцелевые американские боевые самолеты F-16. F-16 Fighting Falcon, боевой сокол, является самым массовым истребителем четвертого поколения. Произведено почти 4600 боевых машин. До сих пор состоит на вооружении 26 государств. Сколько и каких F-16 западные партнеры поставят в Украину? Министерство обороны Нидерландов уже гарантировало, что подготовит и поставит 24 боевые машины. Союзники издания озвучили цифру в 19 своих истребителей для ВВС Украины. Кроме того, твердое намерение поставить некоторое число собственных F-16 подтвердили Норвегия, а также Бельгия. Последняя, однако, будет готова поделиться своими истребителями уже в 2025 году. Что с учетом количества украинских пилотов, которые проходят подготовку в Румынии, Португалии, Великобритании и США, а также с учетом подготовки не менее важного наземного технического персонала, вполне обдуманные сроки. В то же время однозначно известно, что истребители из Нидерландов, Дании, Норвегии, Бельгии, ВВС которых уже начали или начнут в ближайшее время пересаживаться с F-16 на платформы пятого поколения F-35, так вот, все F-16 из вышеназванных стран, которые будут поставляться в Украину, являются великолепными боевыми машинами уровня не ниже F-16 Блок 40 Дробь 42, а также Блок 50 52. Иначе говоря, абсолютно современными и практически лучшими из всех существующих модификаций легендарного F-16. Таковы ожидаемые в 2024 году качественные, можно сказать, стратегические изменения боевой мощи и военного потенциала Збройных сил Украины. Изменения, которые уже без всяких оговорок поставят большой и окончательный крест на любых планах или надеждах кремлевских военных преступников победить Украину. Шановные знаки, подписывайтесь на цей честный та канал. Діліться сьогоднішнім відео у своїх соціальних мережах. За можливості та за бажання підтримуйте нашу спільну інформаційну боротьбу проти окупантів або через кнопку спонсорувати під відео на бюджетніший рівень, що має назву громадянин всього 50 гривень на місяць, назви інших рівнів Патріот, Партизан та Бандеревець. Окрім того, можна підтримати автора та канал на Патреоні. Або за єдиним реквізитом, що є у описі під цим відео. Сенце віншіс, панове співгромадяни, переможемо знанням!